Всем салам алейкум, друзья! У меня хорошее настроение, у меня стих, хочу делиться с вами. Вообще-то это for you, baby. Стих называется «Злость». Мне говорят, качая головой, ты подобрел бы, ты какой-то злой. Я добрый был, недолго это было, меня ломала жизнь и в зубы била. Я жил, подобно глупому щенку. Ударят, вновь я подставил щеку. Хвост благодущего, чтоб злей я был, одним ударом кто-то отрубил. Я вам расскажу еще о злости той, с которой ходят в гости. Разговоры чинные ведут, щипчиками сахар в чай кладут. Когда вы мне предлагаете чаю, я не скучаю, я вас изучаю. Из блюдечка я чай смиренно пью, когти пряча, руку падаю. Я вам расскажу еще о злости. Когда перед собранием шепчет, бросьте, вы молодой. Лучше вы пищите, а в драку лист покамест не спешите. То я не уступаю ни черта. Быть злым, к неправде это доброта. Знаете, я не излился. Я действительно разозлился. И нету во мне рабости белой. Интересно жить, когда ты злой.